этот зал. Уважаемая Алена и Артем, сегодня у вас замечательное и волнующее событие. Вы пришли в этот зал, чтобы соединить свои судьбы, стать друг для друга единственным необходимыми, самыми близкими и самым родными, мужем и женой. Я верю, что вас сюда привело сильное и взаимное чувство, любовь. Сильнее и прекраснее этого чувства нет ничего на свете. Надеюсь, всю нашу жизнь. Казалось, все главные слова уже сказаны, но сегодня особенный день. И я прошу вас ответить. Согласно ли вы идти по жизни вместе, окружить друг друга заботой, нежностью и вниманием, является ли ваше решение зарегистрировать брак добровольным, взаимным и искренним? Прошу ответить женихам. Прошу ответить невесту. Приглашаю... Ставить подписи в записях до за заключения проходит. В дальних времен о святости брака напоминают обручальные кольца. Примите эти обручальные кольца как символ вашей супружеской верности и единства. Обручитесь его. В соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации сегодня, 20 сентября 2013 года, в городе Гуруртин-Сентуки ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Вручаю вам свидетельство о за заключении брака, как самый первый документ вашей семьи, признанный государством. Примите поздравления губернатора Старопольского края Валерия Зеленкова и главы города Есентуки Ларисы Писаренко.